Так беспомощно грудь холодела. Но шаги мои были легки. Я на правую руку надела перчатку с левой руки. Оказалось много ступеней. Но я знала. Их всего три. Между кленов шепот осенний прошептал: «Со мной умри». Я обманут моей унылой, переменчивой, злой судьбой. Я ответила: «Милый, милый, я тоже умру с тобой». Это песня последней встречи. Я взглянула на темный дом. Только в спальне горели свечи, равнодушно-желтые.